Привет, меня зовут Аня, я сама с Донецкой области, закончила школу с четкой мыслью, что я хочу быть архитектором. Когда уже заканчивала на архитектуре в Донецке, я почему-то решила, что хочу поехать в Харьков дальше жить и учиться, но тоже я понимала и оценивала свои силы, и ну, как бы я поняла, что архитектура это в принципе будет достаточно сложно, платить мне не хотелось за обучение, и я дальше пошла в Харьков учиться, в университет на инженера промышленных зданий и сооружений. Ну, то есть, в принципе, смежная профессия, но немножко лояльнее. Все года, пока училась, работала, я на дневном училась, работала официантом много где в Харькове. Ну, в какой-то момент вот я поняла, что, наверное, что-то не так, и вот можно перейти к тому, как я узнала о CGI. Непосредственно о CGI School я узнала от своего знакомого, который уже работал здесь. Он даже не просто работал, он принимал участие в разработке курса по обучению вот CGI Bootcamp. Нашел в интернете сайт, это было достаточно легко. Как бы. И я не знаю, как так получилось, я просто не выбрала город, что я в Харькове или где-то зарегистрировалась, прошла подготовительная, там онлайн есть, там не, небольшой курс для будущих студентов. Ну и что, в общем, мне перезвонили, приходи, у нас день открытых дверей. Я говорю, о, класс, я думала, у вас, типа, буткэмп начинается только в феврале, они-то нет, вот на следующей неделе уже начинается. Ну и я уже поняла, что что-то не так, я говорю, я же правильно понимаю, у вас офис находится на проспекте науки в городе Хайкове. Они такие, нет, мы в Киеве. Я так, думаю, ну ладно, извините, значит, наверное, не судьба, может, подожду февраль. Они такие, да, действительно, в феврале будет в Харькове. Я немного расстроилась, ну как, немного, но немного. Я позвонила родителям, говорю, вот так и так. Ну и мама сказала, так а что «Поехать в Киев. Это, <laughs> если что, я помогу. Окей. Okay. Ну, я вот так собралась, и через неделю я уже была в Киеве на знакомстве с, с командой, с которой я учиться должна была быть. Единственная проблема была, когда я приехала в Киеве, у меня нету там ни знакомых, ни жилья, никого. Я просто собралась и переехала. Но после знакомства я поняла, что после знакомства с командой с, с Денисом. Конаном, который проводил нам ну, как там, я не знаю, вводный курс перед началом буткемпа, я поняла, что я все-таки не зря переехала. И за выходные нашла себе жилье поближе к офису, <laughs> в зоохостеле. Месяц там жила, ну ничего, оно того стоило. Необычный формат, что вот ты приходишь весь день, ну казалось, ну как это ты, ты тебе дают там домой ма ма маленькую книжечку перед первым днем говорят: вот, учи. Ну, ты думаешь, ну подготовлюсь, завтра приду, будут рассказывать все. А они говорят: ну все, начинайте, делайте. Мы такие, в смысле, что, что делать? Ну, вы же читали. Я говорю, ну да, читала, все. Ну, все, делайте. И вот так один час, второй, третий, шесть часов подряд три минуты перерыва между эти там, 57 же минут у нас будет. Мы сидим, делаем шоки, шоке, ничего не понимаем, там как-то что-то получается. И вот насчет помощи менторов. Нет, никто нам не помогал именно во время самого процесса буллета. Но потом, когда прошли эти 6 часов, 6 буллетов, как сейчас помню, мента Аня у меня была. Говорит, ну, что, что-то непонятно было, мы такие, ну да, ну все, сейчас я расскажу. Но и по факту, она там, кому что, ну, мы, мы справлялись, я думаю, я помню, вроде бы с большинством заданий мы справлялись, потому что мы же готовились, как бы, ну, я так точно готовилась я к каждому занятию. И там в конце кто что не понял, на проекты показывали, именно, не просто рассказали, ну, надо же было так сделать. Нет, нам показали от начала до конца, как это можно было сделать, и то чувство, когда ты сидишь... Блин, почему я сам не догадался, что это вот, вот так было просто. И сразу это было первые дни какой-то шок, непонимание. Ну как так? Ну, обычно привыкли, приходишь, тебя учат, а тут ты сам должен все делать. Смысл вообще? Зачем я плачу за эти курсы? Но нет, это оказался метод достаточно действующий. И вот 23 дня, и все, ты готов, иди делай виз комнаты не, не было прям так, что все, ушли на 6 часов. Там какие-то минимальные, ну, допустим, по заданию нам не помогали. Вот будет конкретные задания, нам не помогали. Ну, блин, если ты просто в 3D Max, у тебя пропала какая-то панелька или еще что-то, и, ну, еще тоже Э, нюанс весь Макс на английском. Я как не пыталась много лет изучать этот английский, но будем откровенны, я его то почти не знаю. Ну, то есть, и еще с, с, этим сложность, потому что ты плохо э, в этих моментах подсказывали. У нас там и с админ рядом были, ты нажал кнопку, все вылетело, что-то не работает. Ну, приходили в таких моментах, всегда помогали. Это не то, что там вообще отморожено. Я думаю, это возможно. Многие люди онлайн сами, сама Вот я уверена, что это возможно, но не для меня. Ну вот я такой человек, который вот не может себе заставить самой сесть и вот выучить от начала до конца. Я буду читать-читать, дойду до какого-то момента, я пойму, что я не понимаю этого, там погуглю раз, второй не найду, так, все, было, сказал, все, это не мое. Ну, то есть, а здесь ты сидишь даже, ну, вот, у соседа можешь спросить, у мента там после окончания вот будет. В целом, ты до визуализации, я уже работаю, вот, почти три года будет в декабре. Настолько разнообразные задачи вообще, называется, кто бы мог подумать начиная там от какого-то моделинга, иногда какие-то анимации, виз, диз, все, что придется. Вот последнее время, вот буквально на этой неделе я моделила дом по чертежам. То есть не, месяц где-то назад делала визуализацию то ли волейбольного поля, то ли поля для тенниса. Я так кайфанула в это два дня, пока его делала. Ну, то есть, потому что это была для меня какая-то смена немножко. Ну, то есть, я могу в целом сказать, что для меня в какой-то степени не важно там постоянно зарабатывать там определенную сумму, постоянно расти. Вот для меня в данный момент, по крайней мере, более приоритетно вот, получить какую-то интересную, новую для себя задачу, потому что, когда ты получаешь новую задачу, ты начинаешь копаться, учить что-то новое. Я если честно, ну не знаю, может, когда я выбирала вообще. В принципе, это направление. Я еще тогда не, так наперед не могла видеть, думать. Вообще даже не задумывалась, это перспективное будет или нет. Мне нравилось, и все. Но, к счастью, совпало так, что мне нравилось, я начала это делать. И в мире это как-то начало больше развиваться. То есть, особенно еще, как бы это ни звучало, поспособствовал тот же карантин. Когда, ну, Заказчики со всего мира там не могут арендовать себе студию, людей много нанять, потому что все по домам сидят. И в то же время мы тоже дома сидели, пока был карантин. Он ставит нам задачу, и я сижу себе дома, делаю там, если, особенно если это касается каких-то визов относительно мебель, ну предметка, мебель там, какие-то интерьеры. То есть они все равно делаются, но людям уже не нужно. Привлекать к этому людей, ну как. Сказать в реальном мире. Он может это все сделать. И как по факту оказывается, это намного дешевле. Равно... да как, когда ставятся проект, заказчику нужно там, сумму, если там много картинок большую заплатить, может показаться немного. Но сколько бы он денег потратил, если бы ему пришлось там, всю эту мебель сделать, разных, пофотографировать, нанять студию, нанять людей, шоу-рум какой-то. Я не знаю. Но ну, мне кажется, это намного дороже бы для него те же игры, те же вот все, там же все ТД, ну, и по сути это одно и то же, просто немножко ответвление, то есть если ты фанат игр, ты можешь получить базу вот даже в нашем буткемпе и потом ну, просто базу владения этой демаксом и каких-то элементарных там моделинга, виза и хочешь потом иди, если вот тебе сильно нравится там персонажку и все такое. Ну то есть мне кажется, это тоже как вариант и тем более эта сфера тоже сейчас очень сильно развивается. вдохновляют просто вокруг люди, вот, допустим, с которыми я работаю. И вот вижу там, допустим, напротив меня сидит там девочка, она, у нее очень хорошее чувство вкуса, вот, дизайна, вот она может там какие-то детальки подбирать. Я понимаю, что у меня такого нет. Я там, а ну, что делаешь, покажи, а куда, а куда смотрела это? И я такая думаю, о, хотя бы научиться сейчас э, э, приобрести такое чувство вкуса, как вот у моей соседки. Я там, понимаю, что кто-то делает там что-то классную там экстерьер. Вот я сейчас понемногу начала делать экстерия. вижу там, вот наши, мои же коллеги делают, о, классные экстерия. Я такая думаю, о, для начала мне нужно научиться, вот как ребята делают, а потом там, как еще кто-то там. И вот меня вдохновляет вот именно это, когда я вижу, когда вот кто-то э, меня вдохновляет сам процесс, вот когда мне дали там этот первый экстерьер, класс, радуешься, там оно сложно тебе, ты бой там зовешь, помоги то, я не понимаю то. И потом в окончании у тебя что получается, да, там тебе помогали, ты не сам это сделал. То есть такой, о, круто, и, то есть оказывается я могу. И вот именно то, что ты можешь, то, что ты делаешь, вот именно это меня и вдохновляет. То есть вот в таком смысле что-то более то, что я, Ну, из-за этого хочется идти на работу, потому что ты думаешь, блин, завтра будет еще какая-то задачка, вот я это сделала, мне дадут еще, я хочу еще, еще, еще научиться, чтобы вот было красиво. Мое мнение, если тебе нравится эта сфера, если вот э, ты такой, да, архитектура, дизайн, 3D Max, модели, там, настроить солнышко, птичку какую-то, то да, тебе нужно идти. А если ты думаешь, ага, если эта профессия еще там лет 10 будет актуальна на рынке, я столько заработаю, вот если буду столько работать, я считаю, что не стоит. Ну, потому что это настолько творческая профессия, и если ты ее будешь осматривать только со стороны каких-то перспектив, денег или еще чего-то, ну, у тебя не получится. Ну, вот правда, потому что э -э да, можно перейти и делать. У нас есть задачи типовые, так сказать, которые ты можешь приходить, тупо одно и то же выполнять каждый день и зарабатывать на этом деньги. И ну, неплохие достаточно, даже иногда больше, чем если ты там что-то такое делаешь. Но мне кажется, это не самый хороший вариант. Ну, ты поработаешь 2-3 года, заработаешь, да, скорее всего, неплохо. Ну, а что дальше? Идти на новые курсы?